Деяния 20 глава, 35 стих. Это не записано в Евангелиях, но апостол Павел упоминает это как слова Иисуса Христа. 35 стих. Деяния 20, 35. «Во всем показал я вам, что так трудясь, надобно поддерживать слабых и помнить слова Господа Иисуса, ибо Он сам сказал, блаженнее давать, нежели получать». Большинство из нас переживали благословение, когда мы получали. Но очень мало людей переживало благословение, когда они давали. И он говорит, блаженнее, то есть намного радостней давать, чем получать. Если вы не пережили эту радость давать больше, чем вы получили, вау, друзья, что-то нужно изменить в этом. Вы понимаете? Иисус сам сказал, давать это намного счастливее и радостнее переживание, чем если вы получили. Кто из вас когда-нибудь что-то получал от Господа? Благословение, ответы на молитвы, вот просто вот финансовое благословение. Вы получали. Скажите приятно, скажите классно. Думаете, вау, Господь, ты такой чудесный. И Господь Иисус говорит, друзья, давать намного лучше в радости, чем то, что вы переживали, когда вы получали. Если вы не пережили это, значит, вы еще не давали так, чтобы пережить это. Поэтому, друзья, даяние – это вообще-то природа Бога. И если мы именуемся сыновьями и дочерьми Бога, то мы должны нести это ДНК. Это должно быть, родиться внутри нас. Я хочу давать. Это моя природа. Это природа моего Отца. И если я от Него, то у меня меняется природа. Вы понимаете? Потому что в греховной природе все хотят дайте мне, стяжательство. В Божьей природе возьмите, я отдаю. Вы понимаете, да? И какая природа у нас больше? Чьей природы в нас больше? Стяжать, любите меня, или отдавать эту любовь? И что бы то ни было, чьей природы больше в нас? Божьей или природы этого мира? Давайте откроем Исход 23 глава. Исход 23 глава. Смотрите. Господь устанавливает в Ветхом Завете для народа израильского праздники. И Он дает установление, как приходить на эти праздники. С чем приходить на эти праздники? И вот Он устанавливает 3 праздника, да, и 15 стих Он говорит так. «Наблюдай праздник опресноков. 7 дней ешь пресный хлеб, как я повелел тебе, назначенное время месяца Авива. Ибо воном ты вышел из Египта». И следующее постановление написано. «И пусть не является пред лицо мое с пустыми руками». Пусть не является пред мое лицо с пустыми руками. Это Бог говорит. И Библия говорит о том, что каждое собрание церкви – это праздничное собрание Сиона. Это праздничное собрание церкви. Вы понимаете, да? И есть постановление, чтобы мы не приходили пред лицо Господа с пустыми руками. Можно сказать, это Ветхий Завет, это еврейские праздники. Все Писание богодухновенно,
Конечно, мы можем просто, сказать просто, знаете, какие-то моменты, какие-то вещи, что это нам не принадлежит, это нам не принадлежит, Будьте осторожны в этих вопросах. Когда мы становимся избирательны в пользу своего эго, это очень чревато. Это не что-то новое. Всегда в истории церкви были люди, которые говорили, это не для нас, это не для меня, это не то, это не то. Друзья, не играйте опасно. Это опасно. Если вы что-то не понимаете, оставьте это. Ешьте то, что понимаете. Кто до чего достиг, пусть тот в том и пребывает. Но не заявляйте, это не для меня, это меня не касается. Если вы христианин, это Божье Слово. От корки до корки. Оно помазано и несет жизнь. Аминь. Оно вообще-то и спасает вас. И очищает вас. Мы говорим о даянии. Если мы говорим, да, это Ветхий Завет, это для праздников. Я дам вам Новый Завет. И 2 Коринфянам, 9 глава. 2 Коринфянам, 9 глава. Там написано, мы читали, да, в Исходе, чтобы никто не приходил пред лицо Божье с пустыми руками. Смотрите, что написано в 9 главе. Ладно, я с 6 стиха прочитаю. «При этом скажу, кто сеет скупо, тот скупо и пожнет. А кто сеет щедро, тот щедро и пожнет». Дальше слово интересное идет. Какое? Каждый уделяй по расположению сердца. Каждый. То есть вопрос не сколько, вопрос каждый. Вы понимаете? Каждый уделяй по расположению сердца. Друзья, я говорю, это принципы даяния, для того, чтобы мы переживали в благословение через даяние. Даяние – это не просто давать. Даяние – это акт поклонения Богу. Подразумевалось, что я иду пред лицо Божье не с пустыми руками. Я уважаю и почитаю Бога, поэтому я хочу поклониться Ему тем дорогим, что для меня ценно, чтобы быть в Его присутствии. Вот здесь со мной это культура Божьего народа, состоящего в завете с Иеговой. Это не просто даяние, это не пожертвование, это акт духовного поклонения. По Писанию мы даже не имеем права приходить к Господу без приношения. Почитайте, исследуйте это место Писания, вообще эту тему. Смотрите, я могу массу мест Писаний привести, массу просто, то, что Бог закладывал, просто, Смотрите, Псалом 95, и смотрите, 8 стих написано. «Воздайте Господу славу имени Его, несите дары и идите во дворы Его». Невозможно войти было в двор, не принеся вначале жертву. Вы понимаете? Поэтому, когда люди шли на поклонение к Богу, первое, что они делали, они готовили жертву. Помните, в Новом Завете, когда апостол Павел говорит, 1 Коринфянам 8 или 9 глава, там написано, «Как я повелел вам, чтобы вы с первого дня недели отлагали сумму, которую вы должны принести в день воскресный». Читали вы это?
С понедельника уже они отлагали, с чем они придут в Дом Божий. И говорит, это я установил по всем церквям галатийским, чтобы они поступали так. Это культура была церкви. Ты идешь, и ты что-то несешь, ты даешь. Это природа Бога. Вы понимаете? Поэтому это финансы. Мы отдаем не деньги. Мы отдаем часть нашей жизни. Они говорят громче, чем наши слова. Потому что ты работаешь большую часть своей жизни. Ты зарабатываешь для того, чтобы жить, есть, пить, одеваться и так далее, и так далее. Это твоя жизнь. Забери у нас деньги, мы умрем. Ну так, риторически. Так ведь? Поэтому, когда мы приносим часть своей жизни. Таким образом мы показываем, мы поклоняемся Тебе, Господь. Поэтому мы не собираем пожертвования, мы отказались от этой практики. Мы приносим. Это библейский принцип. Когда люди идут добровольно, приносят, и это акт. Что вы делаете? Вы кланяетесь, вы поклоняетесь. Так было в Ветхом Завете, так было в Новом Завете. Вы понимаете? И поймите, друзья, если вам нечего дать, это не грех. Но возьмите это просто на замечание. Возьмите просто на замечание. Это библейский принцип для того, чтобы переживать избыток в нашей жизни. Вы понимаете? Это громче говорит, чем ваши слова. Кто из вас понимает, что поступки говорят громче? Поступки говорят громче. Еще в этот пункт даяния. Что это значит? 2 Коринфянам, 9 глава. 2 Коринфянам, 9 глава. Смотрите, что здесь написано. Я прочитаю 13 стих. Вы понимаете, что 8 и 9 глава все говорят о финансах. Все говорит о пожертвовании. И здесь написано, 13 стих. «Ибо, видя опыт этого служения», оказывается, даяние – это служение Богу. Как я отношусь к служению Богу? Для меня это честь. Для меня это честь. Вау, давать Богу. Для меня это честь. Ибо, видя опыт этого служения, они прославляют Бога за покорность исповедуемому вами Евангелию Христову и за искреннее общение с ними и со всеми вами. То есть, что это такое? Даяние говорит о послушании Евангелию Иисуса Христа, которое мы исповедуем. Даяние – это часть веры в Евангелие Иисуса Христа. Это служение Богу, которое говорит, что я действительно верю Евангелию Иисуса Христа. И я подтверждаю это послушанием этого Евангелия, когда я даю.